Здравствуйте. Я являюсь заведующей кафедрой педиатрии Бухарского государственного медицинского института, доктор медицинских наук, профессор Наврузова Шакар Исламовна. Тема сегодня касается синдрома кашля и бронхитов у детей. Кашель. Что нового на современном этапе по поводу кашля? Будем ознакомиться с вами подробно. Кашель – это особенно длительный и мучительный кашель, наиболее частая причина обращения пациента к врачу. По данным Европейского респираторного общества, из 18 тысяч более 277 человек в возрасте от 20 до 48 лет из 16 стран мира жалобы на кашель в ночное время предъявили 30%, на продуктивный кашель 10%, непродуктивный кашель составлял 10%. Какие же наиболее частые возбудители, вызывающие кашель? Это респираторные вирусные инфекции. В структуре вирусных инфекций преобладают пикоронавирусы, которые состоят из риновирусов и энтеровирусы, имеющие более 100 серотипов. На втором месте аденовирусы, второе место занимают, и вирус гриппа, 23%. Имеются хотя специфические противогриппозные вакцины, но продолжают циркулировать вирусы. Наряду с вышеуказанными имеется вирус респираторно-синцитиальный, а также вирус парагриппа, которые могут служить причиной развития респираторной инфекции, проявляющейся синдромом кашля. Вирусы проникают с воздухом с большой скоростью и оседают на слизистой верхних дыхательных путей. При недостаточном уровне местного иммунитета и высокой вирусной нагрузки у вирусов больше шансов проникнуть внутрь клеток и начать размножение. А слизистая оболочка верхних дыхательных путей является барьером защиты от проникновения возбудителей вирусных инфекций. При этом, как видно наглядно на анимации, вирусы прикрепляются к слизистой оболочке верхних дыхательных путей, проникают внутрь клетки, происходит размножение вируса в клетке, называется репликация, а далее выход новых вирусов из клетки или вирионов, заражение соседних клеток происходит. В данном случае, так как из верхнедыхательных путей проникают вирусы и другие инфекции, очень важное значение имеет состояние местного иммунитета, что в числе это секреторный иммуноглобулин А, синтез лизоцима и макрофаги. Важное значение обладают как местные факторы. Клеточный иммунитет наряду с вышеуказанными важным значением имеет натуральные киллерные клетки. Если вирусы уже успели проникнуть в организм, они активизируют следующее звено защиты. Это киллерные клетки. Киллерные клетки являются одним из важных компонентов клеточного врожденного иммунитета. Это первая линия обороны иммунной системы против вируса и злокачественных клеток. Пожалуйста, посмотрите на анимации, и под электронным микроскопом видно, как киллерная клетка уничтожает уже больную зараженную клетку вирусом. За счет образования защитного барьера секреторный иммуноглобулин и лизоцим препятствуют прикреплению и размножению бактерий в слизистой оболочке дыхательных путей. В том числе, кроме вирусов, могут попадать в организм как грамм-положительные, так и грамм-отрицательные бактерии, к которым относятся грамм-положительный стафилококкус ауреус, стафилококкус пневмонии и бета-гемолитический стрептококк. Из грамм-отрицательных преобладают в основном эшерихия коли, клепсиела пневмонии, протея, псевдомонас, а также гемофильная палочка. Самое важное имеет здесь значение секретомоторный эффект ресничек. Реснички увеличивают свою скорость до 40% случаев. Улучшается транспорт слизи, содержащих частицы переваренных макрофагами вирусов, бактерий и мертвых клеток эпителия. Дыхательные пути таким образом быстрее очищаются. Устраняются условия для размножения вторичной бактериальной флоры, если местный иммунитет хорошо реагирует. Теперь в отношении кашля.
Кашель – это сложно-рефлекторный защитный акт, направленный на удаление дыхательных путей инородного или патологического материала, адсорбированного на слизистой оболочке бронхов и избытка бронхиального секрета с целью поддержания бронхиальной проходимости. Это защитный механизм, возникает в результате раздражения слизистой оболочки дыхательных путей. То есть механизм кашля, таким образом, возбуждаются ирритантные рецепторы, которые быстро реагируют на механические раздражители. А раздражителями могут быть мокрота, или же воспаление слизистых дыхательных путей, или же инородное тело. Кашель, иначе, как форсированный выдох через рот, вызванный сокращением мышц дыхательных путей из-за раздражения рецепторов. Чаще кашель является непроизвольной физиологической реакцией. Однако может быть вызван и произвольно. Кашель возникает из-за рефлекторного раздражения кашлевого центра, который находится в головном мозге. Различают физиологический и патологический кашель. Физиологический кашель является абсолютно нормальным и даже необходимым явлением повседневной жизни. Периодически возникающий физиологический кашель очищает дыхательные пути от скапливающейся в них мокроты или от попавших инородных тел. При этом важную роль играет слизь, образующаяся в результате секреторной деятельности бокаловидных клеток эпителия, желез трахеи и бронхов, которые обладают бактерицидным эффектом вследствие содержания лизоцима, трансферина, иммуноглобулина, а также ингибиторов протеаз и фибропектинов. Процесс физиологического очищения дыхательных путей называется мукотелиарным клиренсом, который является основным механизмом очищения трахеобронхиального дерева. Патологический кашель, в отличие от физиологического, возникает на фоне различных болезней дыхательных путей. Он может носить самый разнообразный характер. Во многом зависит от природы болезни, вызвавшей кашель. Установление отдельных характеристик кашля имеет чрезвычайно большое значение для правильной постановки диагноза, лечения болезней, сопровождающихся кашлем. Протяженность кашля, а также характер его развития является одним из наиболее важных характеристик кашля. С точки зрения остроты развития и протяженности различаем следующие виды кашля. Это острый кашель, затяжной кашель, рецидивирующий кашель и хронический, иначе постоянный кашель. Какие же причины хронического кашля? Тут приводится большая пятерка. Первое – это постназальный грипп-синдром, астма, гастроэзофагальная рефлюксная болезнь, хронический бронхит и употребление препаратов-ингибиторов АПР. А также имеются данные, которые могут подчеркиваться в отношении хронического кашля. Это синдром 3R, риносинусит, реактивные заболевания и рефлюкс эзофагит. То есть при постановке хронического кашля нам придется исключить вышеуказанные состояния у больного. В отношении постназального затекания это синдром или состояние, которое возникает, когда слизистая оболочка носа вырабатывает чрезмерное количество слизи, что вытекает и вызывает синдром кашля. Когда же мы будем говорить, что это хронический кашель? Когда кашель длится более 8 недель. А стандарт диагностики включает изучение тщательного изучения анамнеза, физикальное обследование, рентгенографию органов грудной клетки и проведение спирометрии, при необходимости пикфлоуметрии. Пожалуйста, обратите внимание на рисунки, где приведены в разрезе бронхов, просвет бронхов видны секреты желтого цвета, а также при бронхоскопии в просвет бронха видно скопление мокроты. Под микроскопом показано, какое изменение может быть в просвете бронхов. Значит, кашель может развиваться вследствие еще бронхообструкции, когда идет закупорка просвета бронхов. За счет чего? За счет отека слизистой оболочки, мышечного бронхоспазма и появления секрета. Далее может усугубиться процесс и развиваться до бронхиол, и развиваться может быть пневмония. Для детей характерно развитие бронхообструктивного синдрома, который развивается в внешних дыхательных путях.
проявляется синдромом кашля, обструктивным расстройством дыхания, выслушиваются дистанционные хрипы, даже при аускультации тоже можно выслушивать сухие или влажные разнокалиберные хрипы. Больной занимает вынужденное положение. Пожалуйста, обратите внимание на рисунку. У девочки состояние тяжелое, выраженный носогубной цианоз, губы багрового цвета, щеки румяные, глаза страдальческие, а рука находится в груди. Она чувствует боль и тяжесть в грудной клетке. Причиной кашля может быть еще гиперактивность бронхов. Это такое состояние рецептор бронхов, когда они резко реагируют на раздражитель бронхоспазма. Состояние, которое сопровождается гиперактивностью, это когда находится ребеночек или взрослый человек под воздействием курения. Есть курильщики активные, есть пассивные. Обычно дети и женщины находятся, когда в окружении курильщиков являются пассивными курильщиками. А также первые 6 недель после перенесенной респираторной инфекции, длительно часто болеющие дети, рецидивирующим течением обструктивного бронхита, или же больные с хронической бронхитом или хронической обструктивной болезнью легких, аллергический ринит и бронхиальная астма сопровождается гиперреактивностью бронхов. То есть бронхи очень быстро реагируют на любой раздражитель бронхоспазма. Обратите внимание на рентгеноснимки. Видно усиление погашения легочного рисунка, гиперинфляция легочной ткани и переваскулярной тени. При преобладании бронхоспазма на воспаление выслушиваются сухие свистящие хрипы вследствие спазма гладкой мускулатуры бронхов. А при преобладании воспаления преобладают влажные хрипы. На рисунке видны в разрезе просвет бронхов. Патогенез воспаления заключается таким образом. При попадании инфекции в дыхательных путях происходит активация ферментов фосфолипазы АГВ, которые расщепляют мембраны, фосфолипидные мембраны клеток, вследствие чего происходит синтез арахидоновой кислоты, которая подвергается под воздействию липоксигеназы, происходит синтез лейкотриена. С другой стороны, арахидоновая кислота подвергается воздействию циклоксигеназы, происходит синтез простагландинов и тромбоксанов, которые проявляются клиническим симптомом кашля и другие воспаления. Если же в просвет дыхания попадает аллерген, происходит активация тучных клеток, которые много содержат внутри биологически активные вещества, происходит выброс биологически активных веществ в просвет дыхательных путей и происходит гиперсекретия бронхоспазм, проявление клинического синдрома как кашля. В отношении арахидоновой кислоты и лейкотриенов. Лейкотриены к чему приводят? Они повышают проницаемость кровеносных сосудов, способствуют образованию слизи и развитию бронхоспазма. А простагландины – это уже медиатор воспаления, появляются симптомы воспаления, гипертермия, воспаление и боль. В данном случае, если на уровне синтеза лейкотриенов мы будем назначать антилейкотриенные препараты, можно избегать развития бронхоспазма, слизи и повышения проницаемости сосудов. Процесс фагоцитоза тоже имеет важное значение. В данном случае при развитии воспаления в просвете дыхательных путей активируется система хемотаксиса. Происходит миграция макрофагов, нейтрофилов, лимфоцитов и эозинофилов в очаг воспаления. Процессы фагоцитоза, выброс лизосомальных ферментов, может повреждать легочную паренхиму. Повреждение эластической ткани легких может переходить к хронизации и образованию необратимых изменений. Что касается при хроническом бронхите, обструктивном бронхите, может развиться деструкция бронхиального дерева. Пожалуйста, посмотрите на анимации. Очень красиво видно миграция макрофагов в очаг воспаления. То есть фагоцитоз, значит, занимает этот самый возбудителя, охватывает, а потом переваривает. Происходит переваривание под воздействием лизосомальных ферментов. На этом очаг может быть уничтожен. И самое важное, секретомоторная активность зависит от транспорта слизи. Чем быстрее, тем очищение быстрее, и не будет развиваться дальнейший процесс. Значит, все зависит, патогенез заболевания зависит от количества и качества макрофагов и других наших факторов местного иммунитета. В отношении гистамина
Гистамин также вызывает бронхоконстрикцию, а также гиперсекрецию. Но самое важное, на что вы должны уделить внимание, это гистамин способствует расширению мелких и сужению крупных сосудов, что может послужить основанием развития легочной гипертензии у больных. Какие же заболевания могут сопровождаться бронхообструктивным синдромом? Это заболевания органов дыхания, инфекционно-воспалительные заболевания, бронхиты, бронхиолиты, пневмония, или же аллергические заболевания, бронхиальная астма, бронхолегочная дисплазия, пороки развития бронхолегочной системы, а также опухоли трахеи и бронхов, на что мы должны уделить внимание, чтобы проводить дифференциальную диагностику. Далее вторая группа – это инородные тела трахеи, бронхов, пищевода. Тоже может сопровождаться бронхообструктивным синдромом и кашлем. Следующая группа заболеваний, состояние – это заболевание аспирационного генеза или же аспирационный обструктивный бронхит. Например, когда у больного имеется гастроэзофагальный рефлюкс или же трахео пищеводный свиш. Тоже проявляется бронхообструктивным синдромом и синдромом кашля. И четвертая группа – это заболевание сердечно-сосудистой системой врожденного и приобретенного характера. То есть сюда относятся как врожденные пороки сердца с гипертензией малого круга кровообращения, так и аномалия сосудов, а также как врожденные, так и приобретенные неревматические кардиты, кардиомиопатии. Тоже проявляется синдромом кашля и бронхообструктивный синдром, на что мы должны будем уделять внимание, чтобы проводить точную дифференциальную диагностику для постановки правильного диагноза. В клинической картине у больных может проявляться синдром кашля, нарушение функции дыхания, аускультативные данные и перкуторный звук имеют важное значение. При общем осмотре проводим пальпацию ладонью по передней и задней стороне грудной клетки, пожалуйста, посмотрите на рисунки. И если это обструктивный синдром, тогда голосовое дрожание может быть ослаблено. То есть будем попросить больного говорить или производить звук «Р». Перкуссия в норме легочной звук при бронхите, при обструктивном бронхите может быть усиление легочного звука или же коробочный звук. Обратите внимание, перкуссия детей старшего возраста и перкуссия детей грудного возраста. Палец-пресиметр ставится на грудную клетку и проводится как топографическая, так и сравнительная перкуссия легких. В диагностике нам может помогать общий анализ крови. При необходимости делается рентгенография грудной клетки. Для дифференцировки и исключения патологии сердца проводятся электрокардиографические исследования или же эхокардиографические исследования. Лечение заключается в проведении оксигенотерапии. Если больной нуждается в кислороде, обязательно подключать кислород. Но самый важный момент – это оральная регидратация. Так как у детей наблюдается одышка, учащенное дыхание, нам надо будет восполнять потерю воды, поэтому рекомендуется напоить ребенка жидкостями, такими как орса, или же чистой водой. Если ребенок находится на грудном кормлении, почаще матери надо будет кормить ребенка. Если установлена этиология, проводится антивирусная терапия. Если бактериальная, то антибактериальная терапия. И важным компонентом для снятия бронхообструктивного синдрома является спазмолитическая терапия и гормонотерапия при необходимости. От кашля рекомендуются мукоактивные препараты. Это лекарственные препараты, позволяющие управлять кашлем через изменение количества и свойств бронхиального секрета и слизи. Муколитики и мукорегуляторы могут быть как влияющие нормально на внутриклеточное образование бронхиального секрета, а также действующие в просвете бронхов, которые делятся на разные группы, могут быть комбинированные препараты. Спасибо за внимание. В процессе подготовки лекционного материала используются вышеуказанными литературными источниками. До свидания.